Це втручання в роботу журналістів, тобто це контроль контенту, це можливості закривати вебсайти, навіть без рішення суду, це можливості закривати за рішенням суду телерадіокомпанії, газети. Я би сказав так, що найбільша найбільший моралізатор це колишня проститутка, розумієте? І коли е, комісія з моралі, яка вже просто на себе ну так зарекомендувала паскудно, яка раптом значить, починає ставати якийсь моральним арбітром, це просто смішно, це все одно, що в борделі, е, якась там бандер ще буду розміркувати про цінтливість землю і попрочистоді у Марії мене ця комісія взагалі не влаштовує, хоча б тим, що вона з кожного громадянина України отримує гроші, тобто вона живе за бюджетні кошти, і за гроші громадян їм ще й розказує, кого любити, як любити, що морально, а що не морально. Сколько дочки ваші лікарні чотирнадцять в років. В 14 ви можете щось і більше розказувати. 12 лет. Вы все смотрели то, что показывают сейчас по телевидению? Я и сам не смотрю. Пока. Вы и сам не смотрите, да? да? Значит, там есть проблемы. И проблема не в тех, Ведь, которые ну, сидят здесь, я же не а в тех, подожди. которые выпускают эти, эти э, таланты, вы неординарные не личности. Вы смотрите такое кино? Я не смотрю. Вот видите, мы с вами Discovery, я смотрю я смотрю Нормальное да. телевидение. Да. И дети наши смотрят нормальное телевидение. Подождите, но мы же говорим о государстве, мы же говорим Нет. о государстве. Мы же не против того, чтобы государство создавало механизмы для защиты общественной морали. Правильно. Мы против создания национальной комиссии. С полномочиями. Да. закрывать телеканалы, веб-сайты, газеты и так далее. Потому что это, во-первых, нас лишает работы. Раз. Во-вторых, мы реально на этот контент не влияем. Два. В-третьих, с моральностью в обществе надо бороться не через то, что создавать репрессивные механизмы, а через то, чтобы давать людям нормальную работу, нормальную зарплату. Почему бы вам на уровне э -э союза журналистов же есть союз журна журналистов. Есть. Почему бы не создать вам такую структуру, которая бы, структура. которая комиссия по журналистской этике. Она рассматривает все жалобы на журналистов, которые нарушают этические стандарты. Подождите, но ну у нас э, вся вся журналистика это сплошная жалоба.